На комбинате имени Ильича завершился плановый капитальный ремонт третьего разряда доменной печи номер 4. Все запланированное ремонтные службы завершились согласно графику и в полном объеме. Какие технологии были использованы и что это даст комбинату, рассказывается в сюжете. Чугуноплавильный агрегат, запущенный в строй в 1963 году, прошел плановое обновление в канун своего 50-летия. Продолжительность капремонта составила 7 суток. Обновление и усовершенствование оборудования – одна из приоритетных задач Метинвеста, которая реализуется на всех предприятиях группы. Общая стоимость работ – 18,5 миллионов гривен, из которых 10 миллионов пошли на капремонт основного и вспомогательного оборудования и 8,5 миллионов на шаткретирование шахты печи. На этом ремонте мы провели шаткретирование шахты. Уже неоднократно проводились мы на третьей печи. Хорошо зарекомендовали на первой печи. Данная технология способствует, во-первых, увеличению межремонтного периода и увеличению стойкости шахты. Благодаря использованию этой прогрессивной технологии в будущем доменщикам удастся увеличить межремонтные периоды домны. Ранее подобная технология была опробована на доменных печах номер 1 и 3 и отлично себя зарекомендовала. Также в ходе ремонта были отремонтированы основные агрегаты домны. Нанесение роботизированным способом бетона, потом замена засыпного аппарата, замена оборудования калашника, литейного двора, замена бурмашины, колонны, пушки, конвейеров, шахтоподачи. Привели в надлежащий вид оборудования доменной печи. В соответствии с принятой предприятиями Метинвеста природоохранной программой особое внимание на комбинате имени Ильича отведено экологическим показателям работы. У нас ремонт производился пылеуловителей подбункерных помещений, аспирационных системы по литейным дворам. Пылеподавление, провизировали оборудование, то есть занимались также экологическими вопросами. В капитальном ремонте были задействованы и ильичевцы, и подрядчики. Ежедневно на протяжении недели на объекте работали порядка 120 бригад с общей численностью около 700 человек, чтобы выполнить работы в срок и в полном объеме. Дарья Громова, Евгения Ахтырская, Артур Турович. Программа «События дня».